Дети, вы готовы? Вы лучше всех. И все взрослые, всех приглашаю. Ты так вот вращай камеру, даже интересно. Вы тоже, дорогой Мишустин, и вы. Девочка красавица, выходим. Пошли по кругу на вместе. Можно там танцевать, да? Дети, место, разделять. Опаем. Кружимся вокруг себя. Танцы в обратную сторону. Поем. Люблю вас. Молодцы. Хорошо. Все красивые. Эти ленточки очень. Мне нравится очень. Еще. Лошадка. Молодец. Еще. Всех люблю. Хорошо. Молодцы. Отлично. Гуляй. Опа. Я все смотрю. Еще. Сейчас тоже нужно танцевать. Хорошо. Еще. А вы? Давайте. Будет счастье задержаться. Вот здесь чуть-чуть. Фотографируйте нас. Хорошая вы, красивая. Спасибо. Молодцы, похлопали. Вы выиграли. Завтра будет плюс 15. Я так не делал. Лепим пинг-понг большой и еще раз нагреваем. Лепим пинг-понг другой. Это мост между прошлым и между неизведанным будущим мост. Андрей и его любимая команда! Ладно, сильно не кричите, там дети уже засыпают, да? Итак, 5, 4, 3, 2, 1.
А теперь наверняка в вашей компании найдется тот человек, который все время снимает. Так вот, найдите его, выделите ему специальную позицию, пусть сейчас снимает, ведь он Федерико Феллини, а вы все звезды. Танцуем! Давайте поаплодируем друг дружке. Let's go. Yeah.